Горячие звонки службы. Отомстим номер Десять палышек в час, десять палышек. Аппараты и на нас соскоком. Бросиваты в эвакуации Ось не ведуть цю голосою, голодкою кидайте.

А кого еще а, с телевидения? Дальше, куда вы? Куда вы? Бегом, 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 бегом.

Нішок меня не шок. Саша, останься с ним. С ним Зелена площадка вже повністю передискувалась до автобусу і приватних автобусів. люди надали нам Тренировка всех служб и подразделений городских по ликвидации чрезвычайного происшествия, которое у нас на территории района. Произошло это взрыв. Террористами разрушено 30% здания. Действия милиции в этой ситуации – оцепление, обследование на предмет взрывоопасных предметов да, и работа следственной оперативной группы по документированию данного преступления. Красный открытый перелом жгут 20 Прошу, минут. Без промедол, быстро и Открытый перелом. бедра. Открытый перелом Артериальное граворечение. Выкладываем на щите. Сознание, дыхание. В сознание, дыхание, меньше, Поднимаем поднимаем, поднимаем больше двух сознания. Капельку держим. Держим капельку. Капельницу фиксируем. Принимайте. В красную зону направляется пациент с грузом. Надає допомогу в червоний хрест. В червоный хрест швидко розташувал э, палаточное местечко, приватный транспорт привез. Вони теж надали 60 постраждали, 27, сім, стара кута, Основною метою було навчання населення про надання допомоги собі особисто, коли він трапився в таку ситуацію. І ми бачили, три особи ми витягли з завалу, і вони всі надали собі допомогу тим, що він мав: або ремінь, або кроватку, або пояс там жінка, або я не знаю, речі, які власне і рубашку використали для того, щоб надати собі допомогу. Ми розуміємо, що швидка за дві хвилини не приїде. У нас норматив 10 хвилин, а поки повідомили треба, поки вона доїде, людина надала себе первинну допомогу. Чим залишилась живою, можливо, навіть і таке. Все було зроблено, як потрібно. Спочатку собака по пошуком вибухівки, зайшли, обстежили, дали нам дозвіл на... Роботу аварійно-рятувальних підрозділів, підрозділи показали. Тобто ту частину ми якби, трошки пропустили, аварійні підрозділи показали, як вони можуть сьогодні, в сьогоднішніх умовах діяти департамент охорони здоров'я, волонтери, Червоний Крест, в цілому кияни, громади можуть допомогти цим постраждалим підрозділям. если не дай бог такое случается, во-первых, коллектив должен быть готов к такой работе. Поэтому, первое, знать протоколы ведения оказания медицинской помощи. Для того, чтобы вести и оказывать такую медицинскую помощь в полном объеме, необходимо проводить учения. Мы провели в нашей больнице три самостоятельных учения, изучили правильность оказания медицинской помощи по протоколам. И сегодня, когда проводились уже городские, каждая служба была готова принять таких больных. Поэтому главное быть готовыми, быть э, тренированными, и тогда будет все